Kia Ceed 2008 год, 1.6 бензин. Сегодня попытаемся отреставрировать рулевую рейку. Значит, появился стук. Стук больше, конечно, со стороны пассажира, с правой стороны, там идет втулка. Она разбивается, это стандартно, и появляется, значит, звучок. Здесь электрическая рейка. Также есть небольшой люфт со стороны водителя под карданом. Там вот слышно, что в червячной паре тоже есть небольшой люфт. Оттуда тоже идет звучок. Сегодня будем это разбирать, смотреть. Попытаемся это все устранить дело. В принципе, у нас есть наборы, есть номера запчастей, значит, все там подшипнички. Это я дальше все покажу, расскажу. Вот такой вот люфтец с правой стороны. Со стучком появился. Сейчас будем снимать рейку, значит, это все покажем. Для начала надо будет открутить наконечники, снять это все дело, потому что это надо будет разобрать и с правой, и с левой стороны. Также внутри в салоне надо будет раскрутить болт на 12. Сейчас я покажу. Так, наконечники мы сняли, слева, справа, значит, для удобства работы здесь отметил я на тяге, значит, маркером, чтобы потом в дальнейшем нам было проще установить наконечник, значит, чтобы ровно колеса у нас были, чтобы можно было доехать до развала. Также для удобства я снял солдатики с левой и с правой стороны, поднял стабилизатор наверх. Сразу, кстати, можете проверить резинки стабилизатора в каком состоянии. В нашем состоянии здесь все отлично. Также мы оставляем родные тяги наконечники, потому что они очень в прекрасном состоянии. Были, кстати, не так давно заменены. Так что продолжаем снимать речку дальше. Далее нам надо будет раскрутить подушку двигателя, вот эту заднюю, снять 4 болта, здесь на 14. Потом это дело, все подрамник надо будет, балку нам чуть приотпустить, надо будет расслабить вот эти крепления, снять. И болты вот эти, тоже нам гайки надо будет раскрутить. И балку мы чуть приопускаем. Все. Опять же, для удобства работы можно будет раскрутить рулевую тягу, снять пыльник, чтобы было проще вытащить рейку, чтобы не было неудобств никаких. А также советую выставить ровно руль по центру. Посмотреть, чтобы влево-вправо оно было одинаково именно по колесам, чтобы были не ровненько стояли. И поставить меточку на карданчике, вот, со стыком с самой рулевой рейкой. Значит, сделать себе метку, чтобы это потом ровненько можно было все собрать. Вот, обратите внимание, вот здесь вот я поставил метку. Болт на 12 идет вот такой вот. Его надо будет раскрутить обязательно. Значит, сбоку он там закручивается. Вы это обязательно увидите. И после этого всего, сейчас мы еще будем отпускать балку. Будем еще 2 передних болта сейчас чуть раскрутим. И, значит, отпускаем балку. И желательно, конечно, зафиксировать руль в вот этом же ровном положении. Во избежание потом разрыва шлейфа. Значит, вот для этого мы это все и делаем. Надо будет вытащить ключи зажигания. Для того, чтобы ровненько у нас все было зафиксировано. Вот в таком положении он у нас остается, вот, вытащив ключи из зажигания. Также их не до конца их откручиваем, чтобы просто балка у нас чуть ушла вниз. Расслабляем их. Вот 2 болта здесь, получается, на 19 должны быть, по идее. Снял я тягу для удобства. Далее, для этого же я снял подушку. Здесь будет болт 1 на 14 длинный. Значит, так удобнее ее наверх вот засунул, потому что ее тяжело вытащить. Мешает нам глушитель. Так, и у нас 4 болта уже основных, которые держат саму рейку. 4 болта на 17, их тоже обязательно снимаем. Вот, после того, как я приотпустил балку, вот она у нас ушла вниз. Вот видно, все болты ослабили по кругу. Значит, вот у нас видно
сам карданчик. Просто его неудобно. Должен по идее выходить, но что-то он у нас прирос там. Надо будет чем-нибудь его поддеть, так что уже каждый сам как умеет это делает. Итак, рейку, значит, мы потихоньку проворачиваем влево. Вот получается стабилизатор мы подняли кверху и потихоньку вот вытаскиваем ее на себя. Вот она. Таким у нас макаром должна выйти. Вот вся реечка у нас достается. Вот она, красавица. Вот, значит, так она у нас выглядит. В нашем случае, значит, эта рейка у нас ТРВ. Также есть номерок ее. Сейчас я покажу номерочек. Так, ее оригинальный номер. Кому будет полезно, можете номер себе списать. Начинаем разборочку. Дальше рейки. Раскручиваем эту регулировочную гайку. Ух там, рапана. Выдуем рапаночек. Ух, красота. Снимаем сверху резиновый вот этот колпачок. Он здесь на таких вот защелках идет, элементарно снимается. Также здесь пластик идет крепление. Их разжимаем отверткой. Потихонечку придется чем-то упереться и приподнимать вот это все дело кверху. Значит, этот защитный кожух мы снимаем. И здесь у нас видно сальничек, который у нас весь влажненький. Весь мокрый, видно отсюда сапунило. Непонятно, конечно, что. Смазочка какая-то. Вот тут вот метка есть заводская. Вот этот центр, чтобы у нас рейка была именно ровненько по центру здесь выставлена. Лево-право. Если собирать, вот можно ориентироваться по этой метке. Так, значит, гайка здесь на 36. Ее раскручиваем. Сейчас вытаскиваем все внутренности. Также сразу можно поменять этот сальник, потому что он у нас в комплекте есть. Сейчас я покажу все комплекты. Вот такая у нас гаечка. Вот это все дело тянем вверх. Вот подшипник. Подшипник тоже есть. Отлично. Далее сейчас достаем. Итак, купили мы наборчик типа подшипников, сальников. Вот такой номерочек. Но, ребят, он не подходит, сразу предупреждаю, именно к этой рейке, вот ТРВшной, потому что сальники абсолютно другие, подшипника то же самое, размеры не те, в принципе. Не знаю, попробую сейчас отвести это все. Там будет видно, как и что уже далее. Сейчас, может, отдельно будут ребята подбирать все. Номерочек сальника. Вот этой гайки на 36. Размеры его вроде там вот 17, 32, 7,8. Втулка извлекается простецким образом. Вставляем сюда отвертку. Просто ее выковыриваем. Вот она у нас вылазит. Вот втулка у нас старая, разбитая в хлам. Значит, конечно, сняли сейчас именно шток. В штоке есть выработка. Если обратите внимание, вот такие ребра есть. Но сейчас мы еще разочек поменяем на рейке втулку. И уже в следующий раз только рейка пойдет под замену. Потому что такую выработку, если мы уберем, значит диаметр изменится и сразу непосредственно будет стук в рейке. Вот номер оригинальной втулки. Вот этой боковой, который только что я снял.
Значит, тот набор не подошел. Видно такое впечатление, что они дали нам от гидравлической рейки. Вот этот вот. Он не подходит, ребята, сразу говорю. Именно на эту модель рейки этот набор не подходит. Значит, сейчас будем снимать отдельно подшипник, сальник. И вот будем методом тыка ехать подбирать это все дело. А также мы заказали в оригинале пыльники. Вот номер пыльников левый, правый. По идее они должны быть одинаковые. Сейчас посмотрим по номерам. Да, по номерам они совершенно идентичные. И также заказали мы хомуты в оригинале. Вот номер хомутов. Опять же, это на наши пыльники. Также учитесь на наших ошибках, потому что вот этот набор в заказе был, ждали его 3 недели, и вот такой обломчик конкретный. Потому что парень не так попал в копеечку, дружище мой, так мало того, что сейчас это лишняя суета, и плюс дополнительные сейчас расходы. Вот, чтобы выпрессовать этот подшипник, надо будет снять вот это стопорное кольцо. Его чуть-чуть разжимаешь, но тут, конечно, надо будет в 2 руки. Один разжимает, другой приподнимает его наверх. И после этого, значит, это дело выпрессовываем. Уже на прессе этот подшипник выпрессуем. Его вот надо будет нам заменить, потому что я чувствую, что в нем есть какая-то выработка. Потому что раковинки, наверное, он такой жестковатый. Чувствуется, что есть какое-то сопротивление небольшое. Выпрессовал я подшипник. Оказывается, здесь идет стандартный 203 подшипник. Вот. И у меня оказался этот подшипник в наличии, потому что я всегда такие вещи держу. Так что, потому что на корде, на ролик подходит 203 подшипник, на натяжной ролик. И у меня всегда в наличии такой подшипник присутствует. Кстати, вот его оригинальный номер, кому нужно будет. Так что на корд он тоже подходит. На многие марки подходит этот подшипник 203. И также вот на Q-Seed подошел в оригинале, получается, NTN. Значит, сейчас его установим. Сальник мы оставляем старый, потому как я его сейчас померил, он плотничком в принципе у нас ходит. Чувствую, что есть упорчик небольшой. Вот я его на свое место ставил. Он очень плотно здесь садится на место. Вот он не падает, ничего. Плотничком в принципе здесь работает. Так что сальник мы оставляем старый. Но также будьте внимательны. Видите, как мы попали в лишнюю копейку. Так что дали, конечно, людям ВИН и машины, и номер рейки дали. И в конце концов, в принципе, по-любому они заказ сделали неверный. Так что не знаю, поедем по-любому, попробуем разобраться в этой теме. Но сейчас уже будем собирать рейку на место. Сейчас запрессуем подшипник. Все я протер, все помыл. Радует то, что хоть пыльники, те, которые нужно, номера идентичные. Вот что здесь номер. Забываем поставить вот это стопорное колечко. Будьте внимательны. Значит, смазкой, не знаю, дружище мой прикупил вот такую смазку. Я понятия не имею, что за смазка. Ни разу я такой не пользовался. В принципе, опять же, всегда пользуюсь вот такой смазочкой синей, полусинтетической. Есть такие же вроде синтетические смазки. Значит, никогда не подводила. Но вы уж тоже можете по желанию. Не знаю, он говорит, что крутая смазка. Проверим. Обязательно смазываем. Это все внутри. Втулка наша на месте. Не забываем, буртом она становится вовнутрь. Там будет видно в пазик, она в паз такой будет входить. Значит, смазываем хорошенько наш ток. Значит, здесь все мы обильно смазываем. Вставляем наш вал.
Все работает четко. Сейчас дальше все собираем. Последовательно собираем уже дальше. Не знаю, как правильно сказать. Центровочную втулку. Регулировочную. Ставим на место пружину. И регулировочную гайку. Сверху подтягиваем. Потом уже я отрегулировал все это дело. Также здесь на 36 сразу подтягиваем плотничком эту гайку до конца. Затягиваем ее до упора. Все мы отрегулировали здесь, значит. Ставим пыльники. Обязательно перед этим ставьте хомут на пыльник, потому как потом его продеть просто невозможно. Так что вместе с пыльником одевайте хомут. Вот таким образом вот, мы его одели на место. Ставим еще один хомутик маленький сюда, сейчас одеваем. Зажимается он плоскогубцами. Итак, получается у нас еще лажа с хомутами этими металлическими. Оригинальный. Да, типа оригинальные, блин. Так что зажимаем до конца хомут, но зараза он болтается. Так что сейчас снимаем их к ядрене фени и ставим обыкновенный хороший пластик широкий. Поставили пластиковый хомут. Нормально зажался. Далее, я думаю, уже каждый уже ровненько по меточкам выставит рейку при установке. Внимательно после этого надо будет подъехать на стенд развал схождения. Обязательно проверить эту тему всю. Значит, добренько. Всем хорошего дня. Всем пока.